Евреям 10. И будем считать 25 по 31 стихи. Евреям 10. Евреям 10, 25 стиха по 31 стихи. «Не будем оставлять собрания своего, как есть у некоторых обычай, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматриваете приближение дня оного. Ибо если мы, получив познание истины, произвольно грешим, то не остается более жертвы за грехи, но некое страшное ожидание суда и ярость огня, готового пожрать противников. Если отвергшийся закона Моисеева при 2 или 3 свидетелях без милосердия наказывается смертью, то сколь тягчайшему, думаете, наказанию повинен будет тот, кто попирает Сына Божия и не почитает за святыню кровь завета, которую освящен и Духа благодати оскорбляет. Мы знаем того, кто сказал: «У меня отмщение, я воздам, говорит Господь». И еще: Господь будет судить народ свой. Страшно впасть в руки Бога живого. Да. Вот в этом в 29 стихе последняя фраза там звучит так: кровь завета, которую освящен и Духа благодати оскорбляет. Я хочу проповедовать сегодня на тему оскорбляя или оскорблять Духа благодати. Оскорблять Духа благодати. Оскорбление Духа благодати. Оскорбление Духа благодати. Оскорбление, insulting the Spirit of grace. Оскорбление Духа благодати. Insulting the Spirit of grace. Это вот так написано Евреям 10:29. В 25 стихе написано, чтобы мы не оставляли собрание нашего. Церковь. Ко мне недавно поступил один вопрос, который автор задает такой вопрос. Где написано в Библии, что нужно ходить в церковь? Представляете? Может быть, дома буду лучше верить. Вот здесь как раз написано в Библии, в 25 стихе, потому что вам тоже зададут такой вопрос. В 25 стихе и написано, что те, которые пренебрегают и оставляют собрание своего, что они потом отпадают от Бога. Как есть некоторые обещания, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматривается приближение дня оного. А потом говорится дальше, в 26 стихе: если мы, получившие познание истины, произвольно грешим, то не остается более жертвы за грехи, но никакое страшное ожидание суда и ярости огня, которого пожирает противников. Если, отвергнувшись закона Моисея при 2 или 3 свидетелей, без милосердия наказывался смертью, то столь тягчайшему, думайте, наказанию повинен будет тот, кто попирает Сына Божия и не посчитает за святыню кровь завета, который освящен, и Духа благодати оскорбляет. Вот, здесь речь, в этом месте Писания Библия говорит нам, или Павел говорит нам о том зле, который возможно и который часто, к сожалению, происходит с верующими людьми.
Когда мы приходим к Богу первый раз, мы все обычно восторженные, радостные, счастливые. Мы благодарны Богу, что Он спас нас. Первые месяцы, первые недели мы летим на крыльях. Мы готовы бежать, мы готовы что угодно делать для Бога. Потому что оно свежее, что Бог простил, Он искупил. Мы готовы были все сделать. Кто знает, о чем речь, о чем я говорю? Вы бежали в церковь, правильно? Мы бежали в церковь, мы читали Библию, мы молились, как будто мы вообще на воздухе летаем. А потом приходит другой момент, друзья мои, в жизни верующие, искушение. И в чем заключается это искушение? Это искушение заключается в том, что мы начинаем пренебрегать этой благодатью. Очень часто верующие люди, которые еще вчера горели, которые еще вчера кляли себе, что они весь мир спасут для Бога. Те, которые еще вчера, наоборот, сами ходили по всему городу и евангелизировали, и спасали других людей, теперь сами могут себе позволить расслабиться и порой даже оскорблять Духа благодати. Благодать – это то, чем мы спасаемся. Помните, Ефесянам 2:8 написано: благодатью вы спасены не от себя, через веру. То есть благодать – это то, ради чего, благодаря чему мы получили спасение. Благодать – это незаслуженная милость Божия и незаслуженное проявление Божьей любви к нам, что хотя мы заслуживали смерть, нас должны были убить за наши грехи. Бог должен был нас уничтожить, но Он, наоборот, вместо уничтожения дает нам милость. И мало того, что Он милует нас, Он даже не напоминает нас более о наших все постыдные дела. И вместо этого Он обмывает нас своей кровью и сам идет и несет на себе грехи наши. Потрясающий Бог, милосердный Отец. Это есть Его благодать, что вместо суда, вместо осуждения, вместо смерти, Он дает нам жизнь. И дает нам жизнь из бега. Ой, какое-то чудо произошло. Что-то мне говорили, невозможно это устранить, а что-то уже устранилось. Слава Богу, Дух благодати, да. Хороший, но, может быть, вы все уже заметили, что наступает другой момент, когда уже не так охотно уже заходил в церковь, уже не так горит рассказывать о Боге людям, уже не так охотно читается Библию или молиться. Духа благодати мы зачастую оскорбляем. И в этом месте Писания говорится о тех путях, как оскорбляется Дух благодати. Бог говорит, что такое оскорбление Духа благодати? Это когда человек делает то, что может огорчать Иисуса. Тот Иисус, который, зная тебя, грешника, пошел на крест за тебя же, пролил кровь, жизнь отдал, чтобы ты был помилован, чтобы ты имел жизнь вечную. Когда мы сознательно пренебрегаем эту жертву Его, когда мы сознательно делаем вещи, которые Его может огорчать, это значит, мы оскорбляем Духа благодати. Это страшнейший грех. Это страшнейший грех. Грех оскорбления Духа благодати. Некоторые люди настолько сильно начинают оскорблять Божьей благодати, что доходится это до такой момент, что человек ходил в церковь, все знает, отступил от Бога. И теперь ты ему рассказываешь о Боге, и он сам хочет прийти. Он плачет и говорит: я все знаю, я хочу прийти, и не может уже покаяться. Есть такие случаи, когда человек даже сам говорит: я знаю, я все знаю, но не могу прийти. Ты говоришь ему: тебя ждут, мы тебя любим, я все знаю, но не может уже прийти. Оскорбление Духа благодати.
Пусть Бог спас нас. А от чего это происходит, друзья мои? Во-первых, что приводит, давайте я вам дам по пунктам вообще. Что приводит людей к тому, чтобы оскорблять Духа Благодати? Что служит причиной этого греха, оскорбления Духа Благодати? Первое, это пренебрежение и недооценивать, не ценить, то есть как это, пренебрежение и отказа, ну, как это, ценить то, чего мы имеем. То есть все это начинается с легкомыслия, пренебрежения твоего, ну, то, откуда Бог тебя спас, то, что Он сделал для тебя. Вот, простой, все это, весь это проклятие начинается с простого, безобидного явления, которое называется просто пренебрежение. Просто несерьезное. Ну, все ходят в церковь, я хочу, спас меня. Когда мы забываем, друзья мои, какой источник пренебрежения, мы забываем, откуда Он нас вывел. Мы забываем зачастую, из какого рва Он нас спас. Некоторые из нас, когда Бог только что нас спас, нам было все равно. Даже если бы Бог, если бы даже никто нас не приветствовал в церкви, мы бы сами все бежали приветствовать. Если бы нас никто даже не благословил бы, мы бы сами других благословили. Но теперь мы только и жалуемся. Оскорбляем Духа Благодати. Даже если пастор был не тот тогда, лидеры были не те, тогда бы даже это не замечали. Все были прекрасными. Потому что мы знаем, что откуда Бог нас вывел, еще хуже там. Но теперь, когда ты уже привык к этому, уже все и на свете жалуешься. Верующие не такие, братья не те, сестры еще хуже, лидеры вообще, а пасторы вообще они не будем говорить. Все уже плохие. Почему и как начинает получаться у нас такое? Откуда у нас такое вещи? Мы пренебрегаем, мы забиваем. Откуда нас Бог спас? И что Он для нас сделал? Сконцентрируй внимание на себе. Думай о том, что Он сделал для тебя лично. Думай, откуда Он тебя вытащил. Если ты будешь побольше об этом думать, ты будешь поменьше думать о том, кто тебя не приветствовал сегодня на служении. Будешь поменьше думать о том, что тебе не звонили домашняя группа на день рождения. Это что, только у тебя день рождения или что ли? Тебя не поздравили, поздравь себя. Тебе забили, ты вспомни кого-то. Тебе не звонили, ты возьми трубку, кому-то звони. Не подарили ничего, возьми что-нибудь, кому-то подари. Вот это пренебрежение приводит к такому состоянию, когда мы начинаем жаловаться на других. И мы начинаем вместо того, чтобы быть концентрированы на Бога, благодарить, просто быть в состоянии благодарности о том, что я искуплен, я спасен, я прощен, мои грехи очищены, Он за меня умер, я счастлив, что я в Его царстве. Вместо того, чтобы концентрировать внимание на вот такое отношение к жизни и к Христу, мы начинаем видеть изъяны во всех и везде. То я не вышла замуж вовремя, вот подруга вышла. Что еще говорят? То мой сын не покаялся, хотя он наркоман, другие наркоманы каются. Слушай. Поймите прежде всего, что первая очередная задача на земле, которая вообще существует, это не выйти замуж, или спасти сына, или родного даже мужа. Первая задача спасти свою душу. Чтобы ты в ад не пошел. Когда ты уже спасешь свою душу, когда мы будем знать, что ты не пойдешь в ад, тогда уже будем спасти и родного мужа, и родную тещу. Давайте не будем пренебрегать или тем более
оскорблять Духа Благодати. Значит, причина оскорбления Духа Благодати. Первое, пренебрежение. Вторая причина, забываем, откуда Бог нас, неблагодарности. То есть забываем, откуда Господь нас избавил, откуда Он вывел. Неблагодарность. Вот неблагодарная душа, это самая отвратительная душа, которую вы можете видеть. Если человек неблагодарный, вы не хотите с ним, желательно с ним не иметь дела. Потому что человек, который неблагодарный, он человек, который будет оскорблять. Человек, который неблагодарный, он человек, который будет топтать. Человек, который неблагодарный, он человек, который пойдет потом еще и зраду устроит. Ну, предательство устроит. Человек, который неблагодарный, это страшный человек. Вы знаете, я лично не могу знать, и не могу себе представить, что Бог может делать против меня или не делать, чтобы меня заставить уйти от Бога. С первого дня. Я даже не знаю, я до сих пор мою голову не въезжает. Как кто-то может быть действительно спасенный? Ходил в церковь. Не даже тяжело произнести это слово. Уйти от Бога, отступить, просто на голову не лезет. Now, человек умер за меня. Alright? Не по его вине. Он умер за мои вины. Пошел на крест, чтобы понести не его грехи, но мои грехи. Он простил меня. Сделал сыном и наследником его благодати. Спас мою душу и написал мое имя в жизни вечной. Но как от него уйти-то? Ну как можно? Это такое сумасшествие, это такое дурацтво, чтобы такое сделать. Не знаю, что дьявол может приложить. Такое, что даже мысли даже могло допустить такое мысли. Вот, но неблагодарная душа это делает запросто. Запросто. Неблагодарность души страшная. Потому что он способен на предательство, он способен на убийство, он способен на то, чтобы плевать на того, кто ему помог. Он способен на то, чтобы растоптать того, кто ему помог. Вот эти вещи, они то, что приводит к тому, что человек предает даже самого Господа. Он предает того, кто за него умер. Он предает того, кто за него пролил кровь. А потом он же тут же осуждает кого-то, осуждает Иуду. Когда сам натуральный Иуда. Кто-то из вас когда-то осуждал Иуду. Иногда мы тоже делаем поступки Иуды, только не замешаем это. Итак, что еще приводит оскорбление Духа Благодати? 25 стих. Не будем оставлять собрания наши. Это начало. Когда люди начинают оставлять собрание, это есть оскорбление Духа Благодати. Но представь, ты валялся где-то в миру, пропадал где-то в грехах, тонулся где-то в какие-то греха и беззакония. И Бог нашел тебя. Не ты его нашел, между прочим, Он тебя разыскал. Нашел, right? Из твоих бредовых каких-то поступков. Мы все с вами были как свиньи, которые купались в этой всей грязи. Он очистил себя от свинства этого. Привел свой дом. Установил и утвердил в его царстве. И из тебя, отступника, блудного сына, сделал родного ребенка, наследником его.
И что вы думаете? И после этого ты говоришь, а зачем мне ходил в церковь? На тебя кислоту надо слить. Вообще, чтобы ты испарился. Серьезно? Кислоту. Чтобы не было. Чтобы пепел превратить. Это высочайший знак неблагодарности. Слушай, написано, если вообще-то Бог начнет сейчас судить, это страшное дело. Если Бог начнет судить, написано, кто устоит. Если Бог сейчас пойдет по миру и начинает выявлять вот эти неблагодарные, и начнет дать им потому, к чему они заслуживают, мало не покажется никому. Страшное дело. Серьезно. Страшное дело. Но слушайте, Бог-то долго терпит. Он долго терпит, но Он не вечно терпит. Все равно, его этот суд все равно высвободится рано или поздно. Наказание его все равно выступит. И его суд будет произнесен. Оскорбляя Духа благодати. Оскорбляя Духа благодати. Оскорбляя. Оскорбление Духа благодати. Давайте поднимем руки. Я не хочу оскорбить твой Дух Божий. О Боже, Боже, Боже. О Боже, Боже, Боже. О Боже, Боже. О Боже. Мы не хотим оскорбить твою благодать. Мы не хотим оскорбить твою благодать. Мы хотим ходить в трепете. Трепете, Боже. Трепете, трепете. О, трепете. Перед тобой. И ценить все, что мы имеем в тебе, Боже. И ценить все, что мы имеем в тебе, Боже. Ценить спасение, ценить милость, ценить прощение, ценить отметить твоей кровью, ценить твою кровь, ценить церковь, ценить семью, ценить сыновство, ценить царство, ценить наследство. Аллилуйя. Мы хотим ценить, Боже, что ты нам даешь. Прости нас. Прости нас за маленькие измены, предательства, где-то направо, налево. Прости за всякие мелкие неверности, Боже. Прости. Мы Тебя умоляем и просим во имя Иисуса. Следующее, как люди оскорбляют Духа благодати. 26 стих. Ибо если мы, получившие одни, перестают ходить в церковь, это оскорбление Духа благодати. 25 стихе. 26 стихе, каким образом мы еще оскорбляем Духа благодати? Написано, если мы, получившие познание истины, вот сейчас кто-то сейчас покаялся, женщины, и Бог начинает исцелить вас, женские болезни, потому что вы действительно осознанно попросили его, благодать будет начинать действовать на исцеление, на чудеса, на все. Когда мы эту благодать не оскорбляем. Когда мы посчитаем его благодать, она начинает действовать. И начинает обеспечивать нам всем то, что нам необходимо. 26 стих. Ибо если мы, получившие познание истины, произвольно грешим, то не остается более жертвы за грех. Вот это следующий способ, как мы оскорбляем Духа благодати. Когда мы грешим, произвольно. Что такое произвольно грешим? Когда человек не борется против этого. Произвольно-то мы все грешим. Но вот есть моменты, когда человек грешит, он знает, что он плохо делает. И он это осознает, и он кается за это. Ему плохо от этого, ему тяжело, что он это делает. Он борется за его свободу. Но произвольно грешит. Это значит, ладно. Какая разница? Он не страдает от того, что он грешит. Произвольно грешить, это не значит, что я знаю, что нельзя грешить,
а я кричал. Не это. А произвольно грешить это то, что, да, я знаю, что нельзя грешить, и нельзя кричать. Я кричал, но после того, как я это сделал, я сам жалею. Я сам прошу прощения, я сам каюсь. Вот, когда этого нет, это уже произвольно грешит. Когда человек просто легкомысленно, согрешит, Бог простит. Когда человек уже вот привык к этой благодати, он пренебрегает, покаюсь, грешу, грешу. Уже не страдает от того, что он грешит. Не мучается, не борется, не прилагает усилия, что, Господи, это у меня такая проблема, помоги мне вырваться. А когда он это делает, он говорит, все равно. Вот, когда вы доходите до этого состояния, что все равно покаюсь, все равно, Господь, это у вас уже кризис. Но раз вы грешите, если вы грешите, и вы делаете что угодно, но вы еще способны просить у Бога прощения, если вы еще способны каяться, просить у Бога прощения, тогда есть надежда для вас. Это не значит произвольно грешить. Если вам плохо, можно каяться не от того, что вам плохо, а от того, что просто то, что вы знаете, что надо каяться. Это совсем другое дело. Но когда вы грешите, и вы вам действительно плохо от этого, значит, это не значит произвольно грешить. Но когда вам уже неплохо от этого, вам уже все равно, вы уже просто знаете, я покаюсь. Тогда у вас кризис натуральный, проблема. Вот сейчас в зале есть человек, который принимает наркотики. Бог мне сейчас говорит. Бог вам уже неоднократно простил. И вы уже неоднократно просили прощения у Бога. Но вы оскорбляли вот этого Духа Божьей благодати. И сегодня вроде бы что-то начинает доходить до вас. Что-то начинает доходить до вас. И Бог мне говорит, надо помолиться. Бог хочет вам дать окончательную уже свободу от этой наркотики. Поэтому если есть такие люди, пожалуйста, поднимите свою руку. Я помолюсь сейчас. И чтобы ты принял решение никогда больше не пренебрегать Божьей благодати. Есть ли такой человек? Помашите рукой. Вы принимаете наркотики, зависимость какая-то. Хорошо. Встаньте на ноги и положите одну руку на себе. Встаньте на ноги, сзади там. Я вашу руку видел. Да. Если вы действительно искренне, закройте глаза, искренне покайтесь. Одну руку на сердце и искренне действительно попросите прощения. Господи, в имя Иисуса, я запрещаю этого духа зависимости, наркотики у моего брата. Именем Иисуса, ты дух нечистый, навсегда оставь его. Отойди прочь от него во имя Иисуса. Пусть свобода приходит и наступает. Господи, я молюсь вообще за все таких людей, которые уже оскорбляли Духа Твоей благодати долгое время. Но сейчас осознаю это. И они хотят каяться, они хотят действительно исправиться. Я прошу Тебя, Боже, освободи их. Я запрещаю именем Иисуса всякие этой зависимости, всякого духа зависимости, который их влечет в эти все поступки. Дьявол, отойди вон и прочь от них. Именем Иисуса, пусть свобода Божья восторжествует в вашей жизни. Во имя Иисуса. Вот это следующее. Когда мы произвольно грешим, когда мы грешим уже не сожалением, мы уже не мучимся от этого, а наоборот, нам уже вообще все равно. Тогда вот это проблема. И Бог говорит, что если люди при Моисее отвергли только закон Моисея, всего лишь закон, и это уже достаточно, чтобы их наказали смертью, то как можно сейчас, 27 стих, насколько тяжелее будет наказание для тех, которые оскорбляют Духа благодати, которые, святыню, которые есть кровь Иисуса Христа, пренебрегают, и которые попирают Сына Божьего, то есть однозначно не может быть без последствий. Это страшный грех. 30 стих. Мы знаем того, кто сказал, у меня отмщение, я воздам. Видите, Бог всегда дает. Бог всегда, наказание есть за все. Господь будет судить народ свой. Даже свой народ будет судить. Это страшное дело. Поэтому 31 стих. Давайте мы все это прочтем вместе. 31 стих. 1, 2, 3. Страшно впасть в руки Бога. Слушайте. Надо бояться Бога.
Думайте об этом. Страшно пасть в руки Бога живого. Поэтому давайте будем иметь это страх Божий. Страх Божий, оно способно сохранить нас. Страх Божий, она сохраняет нам благоговение какое-то в нас. Страх Божий, она сохраняет нас от греха. Страх Божий, она сохраняет нас чистой. Страх Божий, она сберегает нас. Поэтому слушайте, можно чему угодно пренебречь, только не страху Господнего. Кто-то говорит, что это Бог же любовь, не надо страх. Слушайте, можешь любовь, и потерять страх Божий при этом. Я знаю людей, которые говорят, мы любим Бога, все равно делают такие отвратительные вещи, потому что страха Божьего нет. Они говорят, нет, Бог же не может быть, в любви нет страха. Бог есть любовь, в любви нет страха. Теории какие-то начинают развивать. Ерунда с этими теориями. Бог говорит и все. И я знаю по себе, что когда страх Божий есть, все, я защищенный. Но когда его нет, эти все теории, они не имеют почвы под ногами. У меня целая книга есть. «Бойся Бога» называется эта книга. Купите ее, она поможет вам. «Бойся Бога». Это потрясающая книга. Потому что многие люди просто не знают, что такое страх Божий уже. Мы уже не знаем. Титу, считайте, пожалуйста, что такое благодать. Почему его страшно эту благодать потерять. И вообще страшно оскорблять и недооценивать Божьей благодати. Притчи, Титу, 2 глава, с 11 по 15 стихи. Для чего нам нужна благодать? Помимо того, что она приносит нам спасение. Да, благодать умеет спасение, и люди думают, что это все, что благодать делает. Нет, у благодати потрясающие функции, которые мы должны знать. И почему нам нельзя пренебречь благодатью? Потому что если мы начинаем пренебрегать и оскорблять Божьей благодатью, эти функции его, они уже не будут исполнены в нашей жизни. Да. «Ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал Себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам. Сие говори, увещевай и обличай со всякою властью, чтобы никто не пренебрегал тебя». Слушайте, что нам дает благодать? Первое. В 11 стихе говорит, что явилась благодать Божья, спасительная. Напишите. Благодать, во-первых, дает спасение. Благодать в спасение, чтобы никто не хвалился. Никто сам, какой бы он ни был праведный, не сможет себя самого спасти. Бог послал благодать его на милость. Что такое благодать? Это как милость, незаслуженная милость. Он послал нам незаслуженную милость. Благодаря этому мы спасены. Второе, что нам дает благодать Божья. 11 стихе говорит о том, что благодать спасает. Но в 12 стихе дает нам другую роль благодати. Благодать научает. Слушайте, когда люди, почему люди неверующие, они до сих пор не поняли, что Иисус спасает, и до сих пор еще в миру мучаются? Очень просто, потому что они пренебрегли это по благодати. Тот, кто пренебрегает благодать спасительную, тот не может быть спасен. Потому что именно эта благодать должна тебя спасти. Тем более тот, кто оскорбляет благодать Божию, спасение тяжело к нему дойти. Поэтому, но мы, которые уже спасены, благодать Божия продолжает работать в нашей жизни. Благодать Божия что? Продолжает работать в нашей жизни после спасения. Мы уже спасены, да, но благодать Божия, во-первых, во-вторых, после спасения, благодать Божия должна научить нас жить христианской жизнью. Благодать Божия учит нас быть верующими. Научит. Вы знаете, можно спастись, быть спасенным, ходить в церковь и все равно жить как в миру. Для этого, чтобы этого не было, поэтому нужна благодать Божия. И благодать Божия, она учит меня уподобиться Христу. Благодать Божия, она меняет меня в образ Христа.
Поэтому, как получить благодать? Мне нужно смиряться каждый раз. Поэтому мы молимся каждый день. Не просто мы молимся каждый день, потому что это религия, это потому что принято так. Побаранить несколько часов. Не. Мы приходим на молитву, чтобы во-первых получить его благодать. Поэтому каждый день, когда мы стоим на колени, мы молимся, мы хотим, чтобы его благодать. Я смиряю, говорю, Господь, я никто. Потому что через смирение эту благодать приходит. И когда я начинаю говорить, я никто, он начинает брать ответственность на то, чтобы меня учить. Когда я смиряю себя под его крепкой рукой и говорю, Господь, я не могу. Этим самым я признаю свои безделия, но без помощности. Так, чтобы я мог рассчитаться на его помощи. Благодать, она учит нас, но она учит только тем, которые способны принимать это через смирение, сокрушаться и войти и принимать это все. Алло, все, что вы хотите быть в этой жизни, все, к чему вы когда-нибудь стремились, все возможно, если вы сможете открыться для благодати Божьей. Благодать Божья научит вас быть кем угодно. Благодать Божья научит вас быть инженером. Благодать Божья научит вас быть отличником. Благодать Божья научит вас быть миллионером, если надо. Благодать Божья научит вас быть первым, а не последним. Благодать Божья научит выигрывать врага, ваших врагов. Благодать Божья вынести и выведет вас в любые ситуации жизненные, какие бы сложные они не были. Но для этого надо уметь сокрушаться под этой благодатью. Он научит. Благодать Божья учит. И не только в церковных стенах. Благодать Божья научит тебя в любом месте, где ты его призовешь и где ты будешь на него полагаться. Благодать Божья возьмет тебя за руку, как учитель, и поведет по дороге постепенным, который ты никогда не шел. Благодать Божья откроет твои глаза, увидит невидимое, увидит сокрытие сокровища. Благодать Божья – это Божья сила и стратегия, и дух, и действие его духа, который должен сделать нас способными там, где у нас нет своей способности. Который должен сделать нас сильными там, где у нас нет своей силы. Который должен научить нас быть способными делать и творить такие вещи, которые иначе бы люди бы говорили невозможно. Благодать не только спасает нас, благодать его еще и обучает нас. Нуждаетесь ли вы в обучении в чем-то? Помощи. В том, чтобы выучить английский язык. Ко мне все приходят, и пасторы, и жалуются. Английский что-то у меня не идет. Я уже 3-й раз его начал учить. Выучивать не получается. Потому что вы еще не поняли действие благодати Божьей как учитель. Благодать Божья поможет вам справиться с любой задачей, друзья мои. Благодать Божья научит вас. Скажите, что она научающая благодать. Она какая? Научающая. Она какая? Научающая. Она какая? Научающая. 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 Научающая благодать. Она научающая благодать. Следующее, что делает действие благодати. Благодать не только учит, благодать дает способность сверхъестественной противостоять греху. Потому что написано, учит нас, чтобы мы отвергнувшие несчастье, отвергать несчастье. Отвергать несчастье. Когда я пришел к Богу, 19 лет, потому что я не знал, что это благодать называется. Первые полгода, а у меня были грехи, в основном то, что я с девушками бегал. Пасан. Бойфренд, girlfriend, такие ерунды всякие, да? И я пришел к Богу, я говорю, слушай, как будто рукой снято. Все, уже нету увлечения, блудить, бежать сюда-сюда. Я говорю, я такой герой, все, я не буду жениться. Оказывается, это благодать Божья была. Бог меня как бы анестезию, как это, не анестезия. Анестезия дал от греха этого блуда. Он меня укол дал, чтобы обезболивал, чтобы я его не замешал.
И такой полгода я думал, я такой гуру, вообще женщин уже нету на свете. Оказывается, это Бог дал инъекция благодати его. Чтобы, как бы не замешано, чтобы просто... А потом полгода прошло, я приехал в Советский Союз, в общежитие. И вдруг проснулся, действие анестезии ушла. Анестезия ушла. Как будто я проснулся, глаза открылись. И я сразу вдруг понял, слушай, что-то нужно мне сверх своей силы воли. А я всегда думаю, это сила воли такая. Это я такой герой, я принял решение. Оказывается, какие бы решения не принял, если ты не подкрепишь это решение благодатью Божией, ты упадешь лицом вниз и в грязь даже. Короче, я видел, что я уже Вову срываюсь. Тогда дошло до меня, Господи, я ничего не могу, Господи, все, я уже все закончен. Мои резервы закончены. Благодать, дай мне твою благодать. Но чтобы принять Божью благодать, надо сначала сокрушиться и согласиться со своей беспомощностью. И я говорю, Господи, если ты сейчас ничего не сделаешь, я вообще хана уже все, я финиш, капут. Ты мне должен помочь, просто я уже не могу. А я дал же слово Богу, что все, не буду блудить, пока я не увижу свою жену. Это надо, сколько еще ждать лет, не знал. Оказывается, еще 8 лет пришлось ждать. Но тогда еще не знал, а уже все распирает со всех сторон. То есть плод, короче. И благодать есть то, что меня спасло. А что эта благодать уже была другая, которая научает нас отвергать грех. Какая она? Послушайте. Если раньше, когда я покаялся, это была такая благодать, что я вообще перестал замечать грех. Но теперь это уже вторая стадия, уже благодать, которая меня учит сказать нет. То есть, если раньше я вообще не замечал грех, я просто хожу, как будто не существует, то теперь существует еще как существует. Давление, искушение. Но вот уже есть благодать, которая мне дает способную силу учить меня сказать. То есть я теперь должен самому сказать нет греху. Моя воля должна быть содействована. Потому что некоторые люди приходят в церковь, первые полгода побегали, греха нету, я не курю, не пью, не колюсь, я герой, все на всю жизнь. А потом после действия этой анестезии благодати, она говорит, бакс, опять искушение. Я не думал, что я свободен. Не то, что ты думал, ты действительно свободен. Но Бог не может за тебя все делать. Теперь Бог хочет, чтобы ты развивал и укреплял твою волю. Чтобы ты мог сотрудничать с Божьей благодатью и с Божьим Духом. И чтобы ты сознательно, чтобы не Бог за тебя в тюрьму поместил и сказал, что нет, чтобы ты мог встретиться лицом с лицом грехом. Чтобы ты мог искушаться и знал, что у тебя плоть немощная. Чтобы ты мог падать, знал, что я никто вообще, я грязь вообще. Вообще я мраз. Сам по себе. Я ни к чему не способен, поэтому и тем больше мы сможем сокрушиться и признаться искренне себе, какой я на самом деле никакой. Тем больше мы можем быть открыты. Потому что Дух благодати его все равно научил нам и находить спасительные силы и сказать все-таки нет. Нет, не буду это делать. Нет, не буду это делать. Вот, благодать вот так действует. Учит нас, чтобы мы сами сказали нет. Чтобы мы сами противостояли зла и греху. Чтобы мы сами сказали нет. Благодать его нас учит. Чтобы мы взяли ответственность за свою жизнь. Я не буду так жить. Я не буду грешить. Итак, благодать учит нас. Не делает нас неспособными грешить. Не делает нас грех непробивающими. Нет. Он учит нас сказать нет. Чтобы учит нам, чтобы дает нам благодать, способность самим сказать нет. Это значит, если мы не хотим сказать нет, мы сможем сказать да.
Если мы не захотим полагаться на благодати, значит, мы сможем сказать, да, Он не останавливает нашу волю. Он просто дает нам благодать, осознание. Сверх. Чуть-чуть быть сильнее этого греха. Чуть-чуть только. Да сколько чуть-чуть, чтобы ты мог свою волю выразить и сказать нет. Что еще делает благодать для нас? Вот почему нельзя его оскорблять. Поэтому люди, которые оскорбляют благодать Божию, грешные, не ходят и так далее. Тут же попадаются, не благодарны, не вспоминают, куда Бог их вытащил. Они тут же, потому что эта благодать уже тебя не учит. Ты лаплишь все. Слушайте, не дай Бог, чтобы мы были из тех, которые пренебрегают этот дух благодати Божьей. Следующее, что его учит нас, что нам дает благодать. Благодать Божия не только учит нас сказать нет, несчастья и мирские похоти, благодать Божия также учит нас жить целомудренно. Целомудренно. Жить чистую жизнь. Благодать Божия учит нас быть святыми. Жить мудро. Мудро. Принимать мудрые решения. Жить жизнь, которая порядочная. Благодать Божия дает нам силу в непорядочном мире быть порядочным. Она дает нам благодать в грязном мире оставаться целостным. Оно также учит нас быть праведными, благочестивыми в этом нынешнем мире. Так что нельзя оскорблять Духа благодати. Кто это делает, он не останется ненаказанным. Потому что это действие благодати перестает действовать в его жизни и защищать его. Конечно, это всего лишь где-то 30% проповеди, я вам считал. Я вижу, что это уже долго, много. Но подумайте над этим. Может быть, когда-нибудь я смогу его закончить. Но, в принципе, давайте мы склоним голову и поговорим с Богом, что Господь, помоги мне. Пастор Василий, давайте. Помоги мне, Господь. Я не хочу оскорблять Духа благодати Твоей. Не хочу ни в чем оскорбить Духа благодати. Давайте посвятим себе Богу еще раз. Давайте посвятим себе Его благодати. Давайте попросим, чтобы Он помог нам. Чтобы мы были таковыми, которые Он бы хотел, чтобы мы были. Слава Тебе, Господь. Молитесь Ему.